Возвращаюсь сегодня домой с работы не с пустыми руками. Захватила у себя в магазине чай мату. Это вот такие плоды деревянного яблока, разрезанные на дольки и высушенные. Этот чай очень хорошо помогает выводить мокроту, когда вы болеете, справляется с кашлем и, главное, не содержит кофеина. Его можно давать в том числе и детям на ночь. Поэтому мы будем сейчас активно лечиться, чтобы нам побыстрее вернуться в школу и не пропускать занятия. Очень вам рекомендую, если вы еще не знакомы с вот этим вот фруктом, обязательно попробуйте. И, кстати, у меня самая низкая цена в Хуахине, потому что даже в Макро он стоит намного дороже. Плюс у нас он всегда еще бывает свежий, так что мы не заказываем его по много, а берем по чуть-чуть, вот так вот расфасовываем и продаем.